Корней Чуковский. Тараканище. Ехали медведи на велосипеде, а за ними кот задом наперед, а за ним комарики на воздушном шарике, а за ними раки на хромой собаке, волки на кобыле, львы в автомобиле, зайчики в трамвайчике, жаба на метле. Едут и смеются, песенки поют. Вдруг из подворотни страшный великан, рыжий усатый таракан, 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 тараканище. Он рычит и кричит, и усами шевелит. Погодите, не спешите, я вам с мигом проглочу, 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 не помилую. Звери задрожали, в обморок упали, волки от испуга скушали друг друга, бедный крокодил жабу проглотил, а слониха вся дрожа так и села на ежа. Только раки-забияки не боятся бою драки, хоть и пятятся назад, но усами шевелят. И кричат великану усатому: «Не кричи и не рычи, мы и сами усачи, можем мы и сами шевелить усами». И назад еще дальше попятились. И сказал гипопотам, крокодилам и китам: «Кто злодея не боится и с чудовищем сразится, я тому богатырю двух лягушек подарю, еловую шишку пожалую». «Не боимся мы его, великана твоего, мы зубами, мы клыками, мы копытами его». И веселую гурьбой звери кинулись в бой. Но, увидев усача, ай-яй-яй, звери дали стрекача, ай-яй-яй. По лесам, по полям разбежались, тараканих усов испугались. И вскричал гипопотам: «Что за стыд, что за срам? Эй, быки и носороги, выходите из берлоги и врага на рога поднимите-ка!» Но быки и носороги отвечают из берлоги: «Мы врага бы на рога бы, только шкура дорога, и рога нынче тоже не дешевы». И сидят, и дрожат под кусточками, за болотными прячутся кочками. Крокодилы в крапиву забились, и в канаве слоны схоронились. Только и слышно, как зубы стучат, только и видно, как уши дрожат. А лихие обезьяны подхватили чемоданы и скорее со всех ног на утек. И акула увильнула, только хвостиком махнула. А за нею каракатица так и пятится, так и пятится. Вот и стал таракан победителем, и лесов, и полей повелителем. Покорились звери усатому, чтоб ему провалиться проклятому. А он между ними похаживает, золочёное брюхо поглаживает. «Принесите ко мне, звери, ваших детушек. Я сегодня их за ужином скушаю». Бедные, бедные звери воют, рыдают, рвут. В каждой берлоге, в каждой пещере злого обжору клянут. Да и как же мать согласится отдать своего дорогого ребенка, медвежонка, волчонка, слоненка, чтобы ненасытное чучело бедную крошку замучило? Плачут они, убиваются,
с малышами навеки прощаются. Но однажды поутру прискакала кенгуру, увидала усача, закричала сгоряча: «Разве это великан? Ха-ха-ха! Разве это таракан? Ха-ха-ха! Таракан, таракан, тараканище! Жидконогая козявочка, букашечка! И не стыдно вам, не обидно вам, вы зубастые, вы клыкастые!» А малявочки поклонились, а козявочки покорились. Испугались бегемоты, зашептали: «Что ты, что ты? Уходи-ка ты отсюда, как бы не было нам худо!» Только вдруг из-за кусточка, из-за синего лесочка, из далеких из полей прилетает воробей. Прыг да прыг, да чик-чирик, чики-рики, чик-чирик. Взял и клюнул таракана. Вот и нету великана. Поделом великану досталось, и усов от него не осталось. Тот-то рада, вся звериная семья. Прославляют, поздравляют удалого воробья. Ослы ему славу по нотам поют, козлы бородой дорогу метут. Бараны стучат в барабаны, сычи, трубачи трубят, грачи, скаланчи кричат. На крыше платочками машут и пляшут, а слониха, щеголиха, так отплясывает лихо, что румяная луна в небе задрожала и на бедного слона кубарем упала. Вот была потом забота за луной нырять в болото и гвоздями к небесам приколачивать.